Так, кофемашина Nivonna кафе Ароматика. Основные проблемы у нее это течь в поддон. То есть она во время приготовления кофе делает кофе не в стакан, в чашку, а в поддон. Это ремонтируется заменой обратного клапана. Значит, сама машинка интересная, автоматическая, с капучинатором. Может делать так и с молотого кофе, и с зернового. То есть, в принципе, удобно, быстро. Обслуживаемость. В обслуживании, конечно, тяжелая, но в принципе работать будет.